Приехал проверить капкан, спустился, смотрю, что-то палки не так стоят. Ну, снегу-то навалило, несколько дней прошло. Вроде как капкан закрытый, не вижу его. Сейчас пойду смотреть. Есть. Есть. Бобренок попался. Сломал. Голову сломал, шею.
Друзья, значит, сегодня вот такая вот проверка. Попался небольшой бобрик. Но я и этому рад. Бобрик хороший, упитанный. Будут очень вкусные котлетки и пельмешки. Вот такого размера. Я думаю, килограмм около 8, может быть 10. Ну так, навскидку. Какой попался, я еще раз говорю, я и этому рад. Вот такая вот сегодня у нас состоялась охота. Еще раз всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Не подписался, без бобра остался.